Собачка Соня как-то в мае, направив к берегу барка, ему сказала: все вас знаю, а я так вижу в первый раз. В ответ, открыв Казбека пачку, сказал ей Костя с холодком: вы интересная чудачка, но дело, видите ли, в том. Над морской тишиной, над крутой, над волной, две вечерние звезды, две дороги, две судьбы, и одна из них за